Для Национальной научной библиотеки Северной Осетии этот год юбилейный. Ей исполнилось 125 лет. За это время изменилось многое. Библиотека идет в ногу со временем и продолжает оставаться востребованной среди молодежи. Неизменным осталось одно – желание его работников сохранить самые редкие экземпляры для следующих поколений. И для этого уже сделано немало. В отделе редкой книги всегда тихо по-особенному. Здесь даже разговаривать хочется шепотом, а страницы этих книг переворачивать с особым трепетом. Многие из них единственные в своем роде. Записки семьи Романовых, редкие издания 17 века, прижизненные издания произведений классиков мировой и отечественной литературы. Настоящие сокровища. Вот уже 65 лет их хранительница Елена Каспалатовна Мадзаева следит за порядком в отделе. Конечно, национальной литературе особое внимание. Здесь самые первые осетинские книги. Печатная книга издана в 1798 году в Московской синодальной типографии. Молитвенник. Какие молитвы надо читать утром, в обед, вечером. Прочитать книгу в этом отделе не так сложно, как кажется. Нужен лишь читательский билет, но есть важное условие – домой их забирать нельзя. Елена Каспалатовна посетителям всегда рада. Образование молодого поколения для нее на первом месте. Она продолжает дело всей жизни великой женщины, которая стала основательницей Владикавказской библиотеки в 1895 году. Варвара Григорьевна Шредерс. Она сделала многое, чтобы женщины смогли свободно получать образование и читать книги. Варвара Григорьевна Шредерс. Родом она Ломоносова. И муж был мировой судьей. И их переслали к нам, направили сюда работать. И когда она приехала, посмотрела, библиотеки только платные, а для простого народа они недоступные, то она решила открыть библиотеку. И у себя собрала 50 книг у знакомых, родственников, друзей, товарищей. И у себя дома открыла библиотеку в 1895 году, 2 октября. А сегодня это современное здание именно с той атмосферой, которая необходима для полного погружения в сюжет книги. Как вы можете видеть, сегодня в библиотеке для читателя сделано все. Даже для его комфортного пребывания у нас имеются и теплые коврики, и диваны комфортабельные, вплоть до подушек и пледов. Что сегодня в погоду очень актуально, нашу прохладную, очень теплые и уютные. В библиотеке 7 залов, среди них художественный, научный, иностранный, зал искусств и выставочный. На любой вкус. У постоянных читателей здесь есть свои любимые уголки. В последнее время, да, довольно часто. Мне нравится здесь работать удаленно. Здесь всегда спокойно, тихо. Приходят тоже ребята и тоже занимаются. То есть можно не только почитать книжки, там, поделать задания, но и посидеть в интернете, по работе. Многочисленные стеллажи книг и буквально километры полок. Здесь легко заблудиться, но внимательные сотрудники всегда помогут и подскажут. Книгохранилище расположено на всех 4 этажах библиотеки. Здесь можно найти практически любую книгу, от трендовых романов, бестселлеров, фотоальбомов, нотных тетрадей до редчайших экземпляров. Сейчас в фонде библиотеки насчитывается больше 1 миллиона книг. Собрать коллекцию таких книг стоило больших усилий, но, как оказалось, на этом сложности не заканчиваются. Теперь главная задача их оцифровать и оставить следующим поколениям. Более 2000 изданий книг и более 3000 журналов и газет здесь теперь не только в бумажном формате, но и в электронном. Оцифровка продолжается и сегодня. И сохраняя в PDF, дальше уже коллеги переводят это на интернет. Электронная библиотека рассчитана на широкую аудиторию. Для этого предусмотрен свободный Wi-Fi и удобные кресла. В нашей библиотеке имеется очень уникальный фонд, это редкий фонд. И фонд краеведческой литературы. Очень много дореволюционных изданий, касающихся истории города Владикавказа, Северного Кавказа. И, конечно, эти редкие книги, они уже приходят в упадок. И программа как раз оцифровки данных книг принято. И у нас есть планшетные сканеры, которыми мы оцифровываем данную литературу, обрабатываем ее и уже выставляем онлайн на наш сайт, где пользователи могут ее почитать. Потому что, конечно, прикасаться к этим фолиантам уже нельзя.
125 лет Национальная научная библиотека хранила в себе мудрость и знания целых поколений. Ее работники сделают все, чтобы эта память передавалась веками. Галина Григорян, Алан Суанов, Новости Осетии.